тут встречаю вот такую вот стоянку. Ничего себе. Посреди леса, короче. Не знаю, что тут происходит. Может, растление малолетних, я не знаю. Что-то Новый год тут праздновали или что. Ну, вот такое вот местечко. Кормушки везде. Странно. Чуть дальше отхожу, они, короче, игрушки тут валяются, просто рандомно, короче. Какие-то, не знаю, что это, коврик, блядь, для мыши, кому надо. Вот, смотрел, короче, видос. Бушкрафт, как выживать, там, ходить в лесу. Так проникся этой всей темой, что, короче, не вытерпел и вышел, короче. Вот так ближайшую лесополосу, лыжная база называется. Короче, далеко забрался, глубоко в лес, короче. Вот хожу. Надеюсь, далеко ушел. Ну, типа, там говорят, вот, не ходите близко, ходите далеко, ладно. Вот, короче, вот такую штуку делаю. Думаю, это будет интересная штучка. Ну, как-то так. Вот так это все выглядит. Оп, приходишь такой. Вот такая здоровенная палатка. Оп, зашел. И в самом месте она наверх. Я в полный рост стою. Прикольно выглядит. Если доделать, будет прикольно. Наверное, хватит на сегодня. Вот пилу бы. Пилу, да, лучше пилу. И топорчик небольшой. Будет тема. И я сейчас здесь сделаю небольшую закладку. Оставлю здесь бумагу. Опа, все, думаю, не денется никуда. Так, оставлю бумагу и одну зажигалку заныкаю. Мало ли, может, кто найдет это место, решит костик развести. Таким образом я и себе оставлю запасы бумаги, зажигалки и узнаю. Таким образом, вдруг кто-то был в лагере. Вот такая вот первая вылазка. Мне понравилось. Интересно. Так, кострик догорает. Будем его тушить и выдвигаться домой. Надо еще игру скачать. Манюня попросила на двоих
сегодня будем рубиться. Устал, блядь, чуть-чуть. Не, хотя не устал, так это уж. Вспотел просто, что двигался. Ух, ладно. Закругляемся. Arrivederci.